Привет, друзья! С вами Динозавр Джексон. Начнем. В этом видеоуроке мы сделаем триггер, которым можно будет управлять карандашом, двигать его во все разные стороны, а также научим карандаш двигаться в автоматическом режиме под наш заранее записанный аудиофайл. В данном случае это голос. В эффекторе Mograph выберем Sound, загрузим звуковой файл, который я записал заранее, послушаем его. Ну, в общем, вот такой звук. Сейчас я подправлю немножко ему диапазон частот, на который он будет реагировать. Привет, друзья! Теперь создадим нулевой объект для того, чтобы нам туда поместить tag Espresso, и там мы будем программировать все остальные движения. Назовем его Espresso Pencil. Щелкаем правой кнопкой. Программа эффектор и Espresso. Перетаскиваем наш sound в поле Espresso. Вытаскиваем из него Object. Ищем так, Sample. Кстати, этот урок я уже делал и показывал, как можно при помощи саунда и сэмпла управлять, да, в принципе, чем угодно. И вот в данном случае нам понадобится управлять движениями карандаша. Поэтому более углубленно этот урок расписан по ссылке наверху. Можете перейти и посмотреть. Давайте выберем Print to Console, чтобы сейчас посмотреть, какие значения выдаются нам на силу. Я ударю второй канал на Print, чтобы он выводил только один. Итак, он выдал нам ошибку. Это все потому, что у нас скрипт Python, да, input 1 плюс input 2. Я input 2 удалил как раз таки. Мы его сотрем. И теперь все работает. Давайте попробуем воспроизвести наш звук и посмотреть, какие параметры у нас сейчас на выходе. Опять же, я обо всем этом говорил в том самом уроке. Опять же, можно увидеть на него ссылочку наверху. Вот максимальное значение у нас где-то 0.48, ну пусть будет 0.5, это мелочи. Можно удалить эту консоль, она нам больше не понадобится. И теперь берем вот такой нод, который называется RangeMapper. Наверное, многие его знают. RangeMapper преобразует входные значения в выходные значения, координаты в градусы, проценты в координаты и что угодно, как угодно. Назначим на выход. Ладно, пока ничего не надо, потому что пока непонятно, что у нас будет на выходе. Входные параметры у нас 0.5, потому что я смотрел это по консоли, что там у нас 0.5 максимальное значение, вернее 0.48, но я поставил 0.5. Давайте пока свернем наш Espresso Tag. И в общем, теперь в Espresso нам нужно сделать управление вот этим сплайном, а конкретно одной точкой. Вот верхней точкой мы будем управлять нулевым объектом. Давайте создадим нулевой объект. Вот им мы будем управлять. Дадим ему имя talking. Ну, условно, говорилка. То есть вот это у нас будет управлять именно движением в автоматическом режиме, а не в ручном. Перенесем его также на наш Espresso Editor. Найдем нод Point в поиске. В общем, смотрите, spline состоит из точек. Spline состоит из точек. В данном ключе у нас есть некие координаты этих точек. Point node, у него есть point index, то есть те точки, которые мы будем вытаскивать из сплайна. То есть нам нужно вытащить их координаты.
Если перейдем в структуру, мы увидим, что точки идут от нуля. 0, 1 и 2. То есть нам нужно управлять будет второй точкой. Поэтому в ноде Point мы должны выбрать Point Index 2. То есть второй точкой мы будем управлять. Вот наш spline. Вытаскиваем из него Object и соединяем с Object в ноде Point. Теперь добавляем на синенький квадратик Point Position. Это входные параметры. Сейчас они по нулям. Сейчас у нас все должно слететь. То есть наша точка должна куда-то убежать будет, когда мы... вот она спрыгнула вниз, когда мы клацнули в любом месте. Из нашей нулевой объекта token вытаскиваем position. То есть нам нужно будет этой позицией управлять точкой. И вот мы видим, что теперь, таская за нулевой объект token, мы управляем сплайном. Вернем все обратно, включим наш карандаш и посмотрим, что все работает. Перемещая токен, мы перемещаем весь карандаш, вернее перемещаем сплайн, который управляет карандашом. Можно подобрать свою высоту, как вам понравится, или вернуть в исходное положение. Теперь нам надо управлять вот этой координатой. Это именно по Y, чтобы наш карандашик говорил и двигался от звукового нашего файла. Что для этого надо? Мы видим, что вот эта координата Y. Поставим ее 260, чтобы было все ровно. Сейчас нам нужно создать еще один нулевой объект. Выбираем токен, зажатым шифтом выбираем 0, и он прыгает в ту папку и становится с такой же координатой, как токен. Нам нужно их соединить в один с той же координатой. Теперь токен переносим в Head Control. Почему это произошло? Потому что у нас токен стоит во вкладке Node, Expression Editor, наш Node токен именно, у него позиция Position. Что это значит? Видите, позиция стала в 0, и Point Index думает, что тоже 0, поэтому нам надо координату вытащить глобальную. Глобальная координата находится в общем поле работы программы. И соединяем ее с Point Position. Ту старую Position можно удалить, она нам больше не нужна. То есть, смотрите, токен показывает по нулям, но она у нас не в нулевой относительно всего нашего мира. Нулевая точка у нас, она где-то, вот она красная линия, она где-то там. Но координата глобальная ее, она выше. Поэтому он будет глобальной координатой управлять. Это тоже очень важно, если у вас всякие ссылки вот этих лежат друг в друге в папках. И теперь смотрите. Если мы будем за Head Control перемещать, так как у нас токен лежит в той папке внутри, он перемещается вместе. Давайте его скроем, чтобы он нам не мешал, чтобы его случайно не схватить и не трогать. Создадим Head Control октагон, настроим радиус, расположение по оси Y, выберем ему цвет. Вот, в общем-то, наш контроллер готов. Теперь его удобно будет схватить и перемещать наш карандаш. Давайте выключим Spline Warp, чтобы он нам не мешал, не отвлекал. Все, хватаем. Очень удобно и легко. Все, как видите, работает. Отменим, вернем назад. И что мы еще можем сделать? Мы можем эту координату заморозить. То есть все значения теперь сбросились в ноль. Теперь это у нас исходная точка. Как бы мы ни гнули карандаш, всегда вернув в нулевую координату, мы возвращаем его в исходное наше состояние. Это очень удобно для анимации. У меня есть такая кнопка PCR. Жму на нее, и он сбрасывается автоматически. Position, Scale и Rotation. Все по нулям. Ее найти можно здесь. Пишем PCR. Находим ее. Вот она здесь у нас. Просто ее нужно схватить и перетащить в свободное поле наверху и бросить ее. Закрываем,
PCR, вот она работает, она у нас дублирует мою кнопку. Теперь для того, чтобы ее можно было удалить, Windows, опять Customization Command жмем галочку Edit Pattern и двойным кликом левой кнопки мыши просто она удаляется. Так можно сделать с любой кнопкой. Но смотрите, опять же, есть еще одна фишка, что после того, когда вы закроете программу, у вас это пропадет. Поэтому вам надо зайти в Customization, опять же, и создать layout, сохранить layout, вернее, сохранить как стартап layout. Вы его жмете и все. Либо можно сохранить layout как, и потом его можно импортировать, открывать. То есть все настройки будут сохраняться там. Просто жмем Save as Startup Layout. И ваши настройки сохранятся, у вас всегда будет PCR на нужном месте. Поехали дальше. Теперь можно пробовать заставлять нашего карандаша двигаться под наш звуковой файл. Что для этого нам понадобится? Express Editor. Так, куда же его деть-то? Так, неудобно. Я обычно работаю на двух экранах. Для урока сложнее писать, когда все на одном и не компактно, все неудобно. Итак, сейчас подвинем немножко наши ноды, чтобы было удобнее, понятнее и виднее, растянем. Так, убежала. Иногда бывает. Есть вкладочка View, Center Nodes, и все вернулось в центр композиции. Итак, перетаскиваем наш токен, нулевой объект токен в поле. Вытаскиваем из него координату Y, именно ей мы будем управлять. На входное значение подаем Y, просто перетаскиваем его туда. И теперь мы должны range mapper соединить с нодом с позиции X, наш output. Давайте сейчас посмотрим. То есть, насколько мы будем перемещать, насколько будет перемещаться именно наш карандаш при говорении на максимум. Ну, скажем, 100. Значит, нам с range mapper надо вытащить значение 100. Ставим use defined 100. Соединяем наш output range mapper с position Y. И, в принципе, уже все будет работать. Привет, друзья! Меня зовут Карандаш, и я научу вас, как делать анимацию. В общем, видите, все работает, но карандаш резко дергается. Сейчас мы сделаем ему питоновский скрипт, который избавит его от таких резких дрожаний. Опять же, этот скрипт, и про него я говорил в другом своем в предыдущем уроке. Ссылка на него будет и в описании, и в подсказках. Создаем Python нод, удаляем один входной канал, загрузить. Загрузили скрипт. Ничего здесь пока настраивать, кроме значения n, не надо. Я поставлю его 3. Опять же, про это все в прошлом уроке. Соединяем наш... Нет, не range-mapper, а соединяем нашу силу strength с питоном. Он обработает наш выходной сигнал, сгладит его, эти все резкие движения. И посылаем его также на range-mapper, после чего на token. Смотрим. Привет, друзья! Меня зовут Карандаш, и я научу вас, как делать анимацию. Вот уже стало лучше. Давайте значение 3 поменяем на 5, чтобы еще лучше сгладить. И посмотрим. Привет, друзья! Меня зовут Карандаш, и я научу вас, как делать анимацию. Ну вот, хорошо, так и оставим. Теперь я добавлю карандашу небольшое такое расширение на животе, когда он будет говорить. Так, модификатор wrap, нет, извините, не wrap, очень часто их путаю, Sperify. Sperify кидаем в папку с Pencil зажатым шифтом, выбираем этот модификатор, и вот он там. Изменим ему силу, изменим ему радиус, опустим на нужное место, вниз, находим эту
координату для себя, для каждого персонажа отдельно. И видите, что происходит, да, наш карандаш как бы от этого двигается, потому что он воздействует по всей площади. Нужно добавить ему просто область воздействия, силу, field, поле. Выбираем такой же Spherify field, настраиваем наш основной радиус и радиус филда, то есть именно то поле воздействия. Все это подбираем вручную для себя, как вам нравится. Я буду делать под себя, под свои задачи. Думаю, что немного поменьше. Так, размеры у меня такие большие, уже глаза начинают тянуть, поэтому следим за всеми этими вещами, находим именно те позиции, которые вам нужны. И не путайте, что можно случайно схватить за координату филда и основную координату нашего эффектора, чтобы все перемещалось и было именно синхронно. Поэтому сейчас именно сам эффектор перемещаем. Ну, в принципе, наверное, так и оставлю. И вот будем управлять силой. Поэтому заходим в наш нод, перетягиваем Spherify туда, силу перетягиваем на входной ему параметр. Также будем после питона через range mapper управлять 0.5 и 100. Мы видим наши параметры. Создаем еще один range mapper. Просто с контролом его перетягиваем проценты на выходе. И потому что здесь проценты, иначе у нас потом будут очень большие косяки. И ставим, ну давайте пока 100 оставим и посмотрим. Соединяем силу. И, в общем-то... Привет, друзья! Меня зовут Карандаш. Ну, видим, как раздувается очень все сильно, поэтому лезем в Range Mapper и поставим ему значение гораздо меньше. Привет, друзья! Меня зовут Карандаш, и я научу вас, как делать анимацию. Ну вот, уже хорошо, уже прям то, что мне надо. Привет, друзья! Также Меня зовут можно Карандаш, и таскать я параллельно научу за вас, как наш делать контроллер, и анимацию. он и еще и двигается, и раздувается у него живот. Опять же, PSR сбрасываем на нулевую координату. Привет, друзья! Меня зовут Карандаш, и я научу вас, как делать анимацию. Все прекрасно работает. На этом на сегодня все. Надеюсь, вам урок понятен. Если будут вопросы, пишите в комментариях. Я на них с радостью отвечу. И не забывайте подписаться на мой канал.